Израильская армия проводит операцию под названием «Стук по крыше» в оккупированной Газе. Как пишут СМИ, со ссылкой на заявление министра обороны Израиля Йоава Галанта, в рамках этой операции оккупанты ведут реальный обстрел жилых домов, который будет осуществляться в 3 этапа. Сообщается, что перед этим происходит уведомление по телефону. Дальше по намеченному дому выпускается ракета-прототип для того, чтобы показать жителям серьезность израильских намерений. 3-й шаг – тотальный снос здания уже настоящей ракетой. На данный момент такие уведомления получили 5 высоток в секторе Газа. Сионисты утверждают, что удары наносятся только по тем домам, с которых запускались ракеты в сторону Израиля. Как стало известно, оккупанты уже разбомбили дом, в котором проживала семья из более чем 50 человек, 10 из которых дети с ограниченными возможностями. فدى الشباب بعوض الله فدى الشباب كله فدى الشباب كله معوض الدار ان شاء الله فداكم كله يا رب. يمكن تتحدث من مستوى الصدمه. ايش صار بالضبط؟ اللي صار احنا جيران اتصلوا علينا كل اثنين صحوا من النوم. Это еще раз демонстрирует антигуманную сущность сионизма, который использует все средства для достижения своей цели. В движении сопротивления палестинцев заявили, что ответят ракетами по Тель-Авиву, если будет осуществлен снос зданий в Газе. Ума-класс – это онлайн-школа для детей любого возраста. Вся школьная программа, официальное зачисление в любое время года, удобная IT-платформа, получение базовых шариатских знаний, углубленное изучение арабского и английского языков. Получите бесплатную консультацию на сайте umaclass.ru. Ссылка в описании.